Короче, парни, в общем, смотрите, не знаю, может, одного меня это раздражает. Кто делает так в дождь? Кто включает противотуманки? Ни хрена не видно. Мало встречки, мало дождя. Еще и тебе, блин, этот красный свет. Причем реально 20%, наверное, людей так делают. Реально, блин, кто так делает? Кто так научил? Что за школа такая? Вон, смотрите, слепит. Вот хочется, блин, вот прослепить вот так вот встречно, блин, вот так вот. И все, и пусть наслаждается. Ну, блин, так же ж не делаешь.